Баллада о маленьком человеке. На земле безжалостно маленьком жил да был человек маленький. У него была служба маленькая и маленький очень портфель. Получал он зарплату маленькую. И однажды прекрасным утром постучалась к нему в окошко небольшая, казалось, война. Автомат ему выдали маленький, сапоги ему выдали маленькие, каску выдали маленькую и маленькую по размеру шинель. А когда он упал некрасиво, неправильно, в атакующем крике,